Я Ростислав Громов. Мне 12 лет. Я вспоминаю, как в 2012 году я выиграл билеты на финал Евро-2012. Такой шанс предоставляется раз в жизни, поэтому, поэтому я не упустил возможности. И я помню этот стадион. Такое счастье, когда ты сидишь здесь и ты чувствуешь себя частью общества. Я занимаюсь плаванием с 9 лет. Мы постоянно готовимся к каким-то соревнованиям. Тренер говорит, что у него на меня большие надежды. Для любого человека важно иметь целеустремленность и терпение. И никогда не сдаваться. Представлять Украину на Паралимпиаде. Это, естественно, моя самая большая мечта. Когда мы научимся видеть на сам деле а не ее инвалидность, все смогут достигнуть намеченных целей. И я желаю это всем людям планеты, чтобы никогда не сдаваться, как бы трудно не было в жизни.